Сегодня мы идем в лес на горку. Ну-ка, сейчас я двоих вижу. Вот еще один человек, и еще один человек. И еще один человек. А вот и мы идем. Поехали! Но это уже, кстати, наш лес. Просто тут еще одна горочка. Захотелось еще Ангелине проплыть по горочке. Поплыла. Так. А теперь у нас Артем догоняет. Нет, не догнал, затормозил. О, какой лес. Заснеженный. Сказочный. Такой дремучий. Ой, наши все ушли от меня. Человек. Думаете, что он уморился? Уставший человек. Поднимайте его. Так. А что они там все валяются? Я не поняла. А что-то они устали совсем? Мы не устали, они устали. Все устали. Ногами только толкнись. Я знаю. Не первый же раз я еду. Так, папа, приготовься. Я уже снимаю. Я поехала. Идем ногами вдвоем. И надеюсь, мы на горку зайдем. Так, сейчас у нас поедет папа на ватрушечке. Ангелина опять упала и закопала снег. Что это такое? А папа с мачете едет. А Ангелина в берлогу ложится спать. Папа, пока! Оп, уехал. Ивана на снегокате порулила. Что такое? Ангелина все плывет и плывет куда-то. Я не понимаю, что это вообще. Что происходит, ребята? Ты в меня еще кидаешься? Глыдень, на тебе. Ай, так, что ж такое-то? Вон папа рубит дорогу. Ну, в смысле, там кустики торчат. А вот и мы. Поехали. И Лана покатилась. Покатили. Плыви, плыви, вот я так плыла, только снег не глотай. Клево. Ну что вы там, примерзли? Ползут. Так. Стараемся. Лезем. Почти залезли. И залезли. И так опять упали. Что такое? Ты еще не залезла. Давай. Пашуль, ты там уже весь лес вырубил. Так. Кто там едет? Едешь? Давай. А на снегокате классно, можно руль поворачивать. Класс! Еще одна! Папа, не задави. Почти ровно. Давай. На старт, внимание! Аккуратно! Покатилась! Джин-бэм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 . Все. Все. Ой, потерялся, блин. Приехал. Отдыхает.
пополз. Плывем. Так, бежит Милашка, а там папа катится. Сейчас я его поднимаю. Вон он уехал на снегокате, сложился как-то и ничего, поместился. Так, а народ у нас опять упал. Костер. А вот и наш костерок. Привет, всем привет, всем привет. Милана, тебе тоже привет. Всем тепло. Обед. Вот мы сейчас покатались, теперь погреемся. Будем есть сосиски. А еще у нас что есть? А еще у нас картошка есть. Скатерть-самодранка! Скатерть-самодранка! Едим! Сейчас мы еще картошечку и хлебушек, и сосисечку. Вот мы уже жарим сосиски. Тома там вес уже пожарил. Ангелин, ты жаришь себе что-нибудь? Вот моя сосиска. У меня тут еще есть картошка, хлеб. У нас костер классный получился. Да, костер вообще. Вокруг снега кругом. А мы, кстати, откопали дрова, Милашка. которые 2 года назад были сейчас. Да, кстати, вот здесь вот лежали дрова наши. Ребята, слышите? Здесь наши дрова лежали. Эй, которые 2 года назад мы здесь были. 2 года назад? Может, год назад были? А мы в год назад костер не смогли развести. В смысле? А потому что снега было много, помнишь? Мы не смогли раскопать. На видео есть Тома, который с нами ждет костер. Да, осенью. Это другой год был, да. Вы 2 года знакомы, что ли? Нет. 3? У нас еще чаек. Горяченький. Чаек. Я думала, ты был Олегов поход пойдет. Всякие у нас еще бутеры с колбаской. Папа там пьет. Хороший чай, да? У папы хороший чай. Так. Горячий такой. Тём, попей чайку. Классный, хороший чаек. С чабрецом. Я сказал, красный смородина. Какой костер классный. Разгорелся, жаркий. У меня руки дымятся. Милана, руки сожжёг. А у меня смотри. А Тём любит негрскую колбасу. Не осуждаем. А мама картошку жарит прямо в руках. Да, все Не нормально. осуждаем. И хлебушек жарит тоже в руках. Вот смотрите, вот так вот. Ну, удивляемся. Не осуждаем. Пустит. Хлебушек вместе с рукой. Рука тоже Хлебушек с хрустит. рукой можно. И сосиски не нужны. 3 термоса чая выпили. Осуждаем. Мне одна штанина горит. Пока все. Наша мама сушилка для белья. Или гриль для варежек. Главное, чтобы они остались живы. Но они постараются остаться. Вот и все. Только же у них вкусные были. Этому лишь бы поесть. Этому лишь бы поныть. Этому лишь бы поспать. Всех осуждаем. Тебе лишь бы Да. ничего не делать. А меня не осуждаем просто. Мне лишь бы осуждать, да. Вот уже наступают сумерки. Но мы еще никуда не уходим. Костер наш горит. Мы уже все почти что с нашей скатерти-самодранки все подъели. Народ пошел опять на горку. Вот они там бегают, кто-то ко мне бежит. Кто это? Милана бежит. Нож у меня просит. Сейчас, милаш. Так, зачем-то попросили мачету. Папа наш сказал, что с мачетой будем в салочки играть. Водящему будем давать. Все будут быстро бегать. Ой, такой снег какой-то синий, фиолетовый, так красиво около костра. Так здорово, ребята. Как же классно сходить в лес. Ой, а тут такие отблески красивые. Так здорово. Ой, как красиво. Все такое сказочное. Гляньте, как отсвечивает. Ах, как здорово. Огонь такой красивый. А вот, кстати, вот сюда поворачиваю, и все. И уже все синее стало. И даже около пламени, смотрите, фиолетовое. Как здорово. А если поверну сейчас камеру, то, смотрите, становится красное. Надо же, как классно. На деревьях отражается. Мы потом назад пойдем, снежком все засыпем. Может быть, уже даже и прогорит все. Вот он наш дремучий лес. Мы недалеко совсем от города. Здесь близко. Здесь вот тут дачки. Просто здесь горочка такая хорошая. Вот они туда ушли кататься.
Сейчас мы еще побегаем. Мы любим бегать. Красота. Заметили? Мы сегодня своих собак не стали брать, потому что Ральфик у нас не стриженный, очень пушистый, ножки ему не постригли, и очень снег сильно налипает, и он может лапки поранить. Так, кто там идет? Кто-то ко мне идет. Темная личность, это папа идет к костру. Вот, ну тут слышали, тут очень много и так собак гавкает. И без наших. Ну что, Паш, давай я приберу. Вот у нас тут. Так, где тут? Во, мачете. Вот. Сейчас я приберу все. Вот, поэтому мы решили своих собак сегодня не брать. Одну Саену брать. Ральфик тогда расстроится, будет там выть. Но я думаю, скорее всего, Ральфик воет. Вот видите, там вот дачки. На самом деле они там далеко, это я приблизила. Вот там дачки. Там кто-то живет на дачках. Хорошие домики. А вот здесь вот, видите, куча дров. Это вот еще с лета, когда чистили здесь лес, сложили вот такими вот кучками дрова. Мы сначала думали, что это все увезут. Нет, просто вот так вот оставили. Ну, знаете, так удобно. Вот мы пришли, раз, очень удобно, костер разожгли. Немножко собрали, те, которые тоненьких, там, вот таких веточек сухих набрали, чтобы костер разжечь можно было. Так, мы ничего не видим, но мы играем в царя горы. Царь горы. А царь горы? Я! Ты царь горы? Да! А там кто валяется? Милана, царь горы. Царь горы. Я царь горы. Слезай. Так, я царь горы. Я снова царь горы. Нет, я царь горы. Что вы там все упали? Стоп. Ай, нормально, давай, я царь горы. Все, я здесь одна. Я царю здесь. А что такое? Кто здесь? Я царь горы. Ай, нет, царя горы. Царя горы свергли. Царя горы. Стоять все. Ай, на меня никого не кидайте. Кто там уползает от меня? Царь горы. Я царь. Я. Все, давай, чешай отсюда. Я царь. Я царя свергли. Что такое-то? Ай. Что ты делаешь? Ай, меня за ногу поймали. Я царь горы. Папа царь горы. Я не могу. Ты что это такое? А ты же тут валяешься. Ничего не знаю. Я царь горы. Я царь горы. Не смей меня свергать. Что вы тут валяетесь? Ой, снег летит. Куда ты? Я тебя обойду. Нет. Куда? Меня царя горы. Что, кто здесь? Ой, пипец какой-то творится. Ух. Голова кружится и мир кружится. Где ты там? Я тебя даже не вижу. Тебя камера не находит. А вот оно что-то в темноте появилось. Ползет ко мне. Ай, приползла. Так, мы приползли собирать. Там еще кто-то валится. Кто-то там еще валится на нас. А, это Ангелина на нас валится. Вот она. Нет. Что такое? Мы тут. Вот кто к нам привалился. Сейчас я его найду в темноте. Вот она. Машет нам. Маши. Ага. А эти ушли в темноту. Их опять не видно. Я потерялась. Зато я нашла нашу плюшку. Ой. Так. Ну что, пошли. Так. Ай. Вот это мы побегали. Ой, покажите дорогу кто-нибудь. Пора домой. Так, ну что, народ. Опять кто-то валяется. Что это такое? Так. Время не убавляет ход. Время домой нас всех зовет. Все, уже ничего никуда не катится. Давайте дорогу домой искать. Ну, я думаю, надо идти туда. Тебе кажется? Или туда. Туда. Там дорога есть. Пощупайте кто-нибудь руками. И куда вы полезли все? Давайте дорогу домой искать. Я царь горы! Какой царь горы? Домой надо. Ну все, ушли опять куда-то в темноту.
Что ж такое-то? Так, а вот это что такое? Все вытоптано. Тут, оба, костер был, костра нет. Костра нет. Ага. Так, наша ватрушка. Так, наш снегокат. А тут что? Лыжня. Ребята, я лыжню нашла! По ней пойдем и вернемся. Щупайте впереди, кто идет, щупайте лыжню. Так, мы добрались. А, поезд едет. Так, мы добрались до железной дороги. А вот там город. Поезд едет. Вообще, это электричка, кажется. Да, это электричка. Народ. Все на месте, никого не потеряли. Из темноты вылезли. Здорово. Красота. И мы снова в темноте. Ой, мы идем. Из лесу впятером. Может быть, сегодня мы до дома дойдем. Ну вот мы уже дома все. Все, раздеваемся. Пришли. Ну, всем пока-пока. Всего хорошего. Прогулка наша вроде бы хорошо удалась.